Вы помните, как вы мечтали в детстве? Кем вы хотели стать? Я мечтала стать путешественницей. Я мечтала, что однажды я отправлюсь куда-то очень далеко к новым приключениям и открытиям. Когда я стала взрослой, я стала эту мечту откладывать. Мне казалось, что сейчас не время. Нет возможности, нет денег. Этой зимой я писала диплом про украинцев в эмиграции. И когда я дошла до главы украинцев в Бразилии, я подумала, какая классная возможность. Я могу совместить исследования и путешествия. Сказано, сделано. Я купила билет, проложила маршрут. Нашла попутчика, и все показалось мне очень-очень просто. Мечта, она так близко. В последний момент за неделю до вылета оказалось, что мы не можем покинуть страну. Посольства закрыты, визы не выдаются, самолеты из аэропорта не вылетают. В этот момент я поняла, что мечта на самом деле наткнулась на первое препятствие. Я не знала, что делать. Мы с попутчиком решили рискнуть. Мы дождались момента, когда аэропорт открылся, и буквально за несколько часов вылетели из страны. Мы очень сильно рисковали, потому что у нас не было транзитной визы в Великобритании. Но, несмотря на это, двери открылись. Мы оказались в Бразилии, на другой стороне планеты. И когда впервые в жизни ты видишь перед собой океан, закат, горы, легкий ветер развивает твои волосы, и волна накатывает тебе под ноги. Ты чувствуешь, мечта, она такая реальная. Ты победитель. В этот момент я в прямом смысле слова почувствовала удар в спину. На меня напали четыре парня. И следующее мое ощущение за красным светом заката было ощущение крови во рту. Я обернулась в поисках своего попутчика, и оказалось, что он убегает. В этот момент я почувствовала, как моя сумка просто-таки исчезает у меня из рук. В тот момент, когда волна этого милого, замечательного океана накрыла меня с головой, и я смогла наконец-то вынырнуть оттуда, я поняла, что окунулась в реальность. В первый момент, как и все люди, попадавшие в сложную ситуацию, я задала себе вопрос. За что мне все это? Почему я? Мне было страшно, холодно, одиноко, больно. Три дня я провела в больнице. Абсолютно незнакомые люди, языка которых я не знала, заштопывали меня и утешали. В какой-то момент, когда я сидела на краю кушетки и снова и снова возвращалась своими мыслями в Украину, обратно домой к маме, я вспомнила, как мой отец когда-то давно в детстве учил меня ходить. Это было ранним утром и солнце поднималось мне навстречу. Я шла по дорожке вслед за рукой отца и делала шаг за шагом навстречу новым приключениям. Однажды мне пришлось научиться ходить самой. Отец отпустил мою руку, и я упала. Я никак не могла понять, в чем суть ходьбы. Когда меня вели, я шла, когда не отпускали, я падала. В какой-то момент я поняла, что надо искать собственный выход. И тогда я придумала свой вариант. Я взяла себя за руку и пошла. В этот момент в больнице я поняла, что самое время взять себя за руку. Что же я тогда почувствовала? Каждый из вас может почувствовать это сейчас. Если вы возьмете себя за руку и положите четыре пальца вот здесь у запястья, сделайте это. Вы почувствуете свой пульс. Вы почувствуете пульс своей жизни. Вы почувствуете, что вы контролируете свою жизнь. В больнице, осознав это, я поняла, что у меня есть два решения. Первый вариант ⁇ это вернуться домой. Потому что на самом деле в сумке, которую у меня украли, были все мои документы. Четыре месяца я копила деньги, которые лежали тоже там. Это была действительно очень глупая идея. Там был маршрут, там были контакты на континенте, и там была новая, купленная за сутки до вылета камера. Все ушло. И был другой вариант. Он был намного сложнее. Потому что всегда намного проще потерпеть поражение и сказать, я потом, я исполню свою мечту когда-нибудь после. У меня еще будет возможность. Но был другой вариант. Я могла продолжить свое путешествие. Но там меня ждало всего лишь 100 долларов в кармане, звонок от консула, который сказал, что не может мне ничем помочь. И главная цель ⁇ снять фильм про украинцев в Бразилии и закончить свой диплом. В этот момент я поняла, что взросление это не отказ от собственной мечты. Взросление — это момент, когда вы берете ответственность за реализацию своей мечты на себя и делаете это в любых обстоятельствах, даже если эти обстоятельства складываются совсем не так, как вы этого хотели. Купив на последние 100 долларов билет на другую сторону Бразилии, где, по моему представлению, жили украинцы, где-то в одном из южных штатов, я села в автобус, который направился на юг. У меня не было документов и денег, и я оказалась в новой для себя роли. Я оказалась бездомной. Мне пришлось просить деньги, мне пришлось побираться, мне пришлось доедать объедки за туристами на шумных улицах Рио, мне пришлось спать в подворотнях. Однажды ночью я проснулась от того, что мимо меня проползает варан, в какой-то момент, когда я уже совсем отчаялась, я увидела огромный синий-желтый флаг посередине маленького украинского города, где-то на другой стороне планеты. Автобус остановился возле школы. И первый человек, которого я увидела в этом городе, была маленькая девочка с именем победительницы. Эта девочка протянула мне руку и улыбнулась. Украинцы отнеслись ко мне как к своей. Они дали мне возможность. И первая моя возможность была проведение курсов украинского языка для взрослых. Они же помогли достать мне камеру, на которую я в итоге сняла свой фильм. Вернувшись в Украину, моя первая встреча была с точно таким же человеком, каким я была еще недавно. Я ехала в электричке и встретила бездомного, который недоверчиво, вопросительно смотрел на меня. Раньше моя реакция была бы негативная. Может быть, я бы отвернулась. Но сейчас, чувствуя то, что чувствовал, когда, чувствовал раньше, будучи в Бразилии, и понимая, что чувствует он в этот момент, смотря на меня, я просто улыбнулась ему. Когда я выходила из электрички, он протянул мне руку, чтобы помочь сойти. Я была в длинном-длинном платье. Когда я посмотрела на его руку, грязную, с мозолями, я засомневалась, протягивать ли свою. Но в конце концов решилась. Взросление — это момент, когда вы держите руку на пульсе своей жизни. Когда вы можете контролировать риски, неожиданности, когда вы чувствуете перепады адреналина, когда судьба бросает в вас какие-то новые неизведанные события, когда вы держите руку на пульсе своей жизни, вы контролируете все. Вы становитесь сильнее, и в какой-то момент вам больше не надо протягивать руку самому себе. И ваши руки становятся свободными, чтобы протянуться кому-то еще.